Можно иметь хоть 3 килограмма мозгов, да, если человек там не учить, он будет тупой. Да. Ну вот, если А в целом интеллект — это более наследуемая вещь или то, что мы можем приобретать в течение жизни? и то, и другое. Вообще никакого противоречия между наследуемостью и приобретаемостью, если честно, нет. У нас наследуемая часть — это некий потенциал, насколько мы можем что-то в принципе сделать. Ну, там тоже размер мозга, да, количество там связей, нейромедиаторы какие-нибудь, там обмен веществ, чтобы там почки выводили всякую дрянь, какой-нибудь гематоэнцефалический барьер, там все такое. А среда это дело наполняет. Если у нас есть механизм, но он ничем не наполняется, ну, он не реализуется. Можно иметь хоть 3 килограмма мозгов, да, если человек там не учить, он будет тупой. Да. Ну вот, если иметь маленький мозг, но очень сильно его загружать, можно его прокачать очень даже основательно. Но в любом случае есть какое-то ограничение. То есть дальше прыгнуть не получится. Вот, если учить